Визелотон сповильни помутнения кристаллика при катаракте. Я не знаю, вы как хотите. Это нас народ смотрит, мы к нему Это должны мотивация. относиться уважительно. Они ждут от нас правды. Оружие у американцев нормальное, блок Североатлантический, сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие. Но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Не надо рассуждать на тему того, что американские хаймерсы не представляют угрозы. Представляют. Конечно, вооружение влияет. Это военкоры говорят. Это уже все говорят. Можно ошибаться, нельзя врать. Есть. Проблема заключается в следующем. То есть, первое, например, отдельные виды вооружения влияют на этот конфликт. Нет. Хаймерс повлиял. Байрактар повлиял. туры повлияли. На отдельных фазах они повлияли. Видите, мы как от байрактаров. Дошли до вот этого. Хаймерсом и ударов вот, потому по нашей что все, по, Потому что они все повлияли, потому что они все привели к тому... То, или что, потому что нахватили. мы не ответили жестко. Потому что, или потому что в свое время... Мы же намекнули про густонаселенные столицы в Европе. Ну, мы же не просто так это сказали. Я напом... Ну давайте, вдарьте по густонаселенным столицам Европы. До этого, до речи, закликает и Дмитрий Алкоголевич Медведев. Он с Будуна накатал новый допис для Трампа, у якому добре читается... Прихована погроза с боку РФ вдарити по европейских местах, если Украина отримає томагавки. Трамп собрался идти тропой Байдена к Нобелю. На вопрос о поставках б... томагавков он брякнул буквально следующее. Я решил поставить, но хочу сначала узнать, что они с ними сделают. Ну, понятно что. Ударят ими по Парижу, Берлину, Варшаве. Даже президенту США такое должно быть ясно. Але ж якщо ці томагавки ніяк не вплинуть на ситуацію, то чому така реакція? Чому боїтеся? Ну бо прекрасно розуміють, що ці ракети точно не жарти. Якщо Україні передадуть томагавк, то в радіусі їхньої дії опиняться до двох тисяч військових та промислових об'єктів. Серед них це і виробництво шахедів в Єлабузі та авіабаза стратегічних бомбардувальників Венгельсі. За оцінками аналітиків, у радіусі томагавк мінімальної комплектації, наприклад, 1600 кілометрів, знаходиться не менше ніж 1655 військових об'єктів на території РФ. А в межах версії ракети, яка летить на 2,5 тисячі кілометрів, знаходиться 1945 об'єктів ВПК Росії. Що таке «Томагавк»? «Томагавк» – це Изделие, которое разработано несколько десятилетий назад, за ятерпіла. Четыре модификации. Первая модификация обладает дальностью 1300 километров. Система инерциальная, и на траектории возможна коррекция, то есть обход систем ПУ. Последняя модель, это четвертый блок, уже обладает дальностью 2500 километров. Кроме того, появляется возможность теленаведения, телеуправления и возможность брожирования в районе цели несколько часов. Можно уточняющий вопрос? Есть понимание, какая у украинцев прямо сейчас самая дальнобойная ракета? У Наличие украинцев? на руках, да. Ну, украинцев И сейчас... западных поставок, я имею в виду. И Мы западных не рассматриваем поставок. вариант Это... несуществующего или существующего. Грубо говоря, 200-300 километров. 200 Да. Ага, мабуть, хотів сказати не 300, а 3 тисячі кілометрів. Бо українські ракети Фламінго летять саме на таку відстань. А от, до прикладу, українські довгі нептуни можуть вражати цілі на відстані тисячі кілометрів. Тому зброя далекобійна у нас точно є. Питання лише в її кількості. А томагавків США багато, тому можуть поділитися, тим паче вони нам зараз більш потрібні. Это, конечно, переход совершенно в другую лигу с точки зрения дальности, а поражающие свойства на уровне штормшеу и скальпов те же 500 килограмм боевой части. Ракета не более сложная для сбития наших комплексов. ПВО, даже я бы сказал, проще, чем э, те же франко-британские ракеты. Она, в, в чем там? феномен? Почему ну, все в том, к... что их много. Их, к сожалению, а, уже все к ним десятки тысяч и выпущено. Тысяч. И американцам да. их сейчас, скорее всего, нужно будет утилизировать за Но деньги. Это... У американцев есть много ракет, которые могут бить по, по, Москве. У американцев есть ядерное оружие, которое может уничтожить Москву и нас всех здесь. Украина не займається террором на відміну від окупантів. Наші удари цілеспрямовано б'ють по спроможності Кремля вести війну. І, хоч це не зупинить російську агресію та економіку миттєво, доходи від нафтопродуктів скорочуються, а так звана СВО стає все ближчою до самих росіян. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!